Знаете, есть очень хороший метод. Вот я его придумал прямо сейчас, извините, что так быстро придумал, значит, просто можно поступить следующим образом. Можно, мы придем в несколько квартир этих бабушек, мы им тоже дадим деньги, но только вот за что. Мы им дадим деньги за то, что мы установим там скрытые камеры и еще попросим кого-то из знакомой милиции сидеть со средней камере. Вот я думаю, что если один, два, три случая дачи взятки на участке зафиксировать, выписать протокол и это видео показать на Espresso TV, то тут уже товарищи 10 гривен датели они будут опасаться, а установлены ли именно у этой бабушки средства записи. Понимаете? И вообще, я считал, что задача 200 гривен бабушки, как только первый раз кого-то посадят, технология перестанет работать. Тут, тут просто нужно поймать первого, выписать протокол и проследить, чтобы он не дал взятку, чтобы его не выпустили. Потому что подкуп избирателя, извините, это статья. Вот надо одного, двух, трех за это реально пос... закрыть просто. Вот закрыть. И это перестанет работать. Просто в Браврах, ну, не было такого хорошего кандидата, как я, понимаете? Им не повезло.